Давай будем дружить. Че? А что, демоны не знают, что такое дружба? Я еще до начала боя сказал, что все это время сражался только благодаря ему. Но я о нем совершенно ничего не знаю, хотя мы вместе давно. И я хочу узнать о нем больше. Он ведь сражался-то не всерьез. Убью, говорит, да убью. Ну а сам-то сдерживался как мог. Ты же ведь не в силах убить человека, да? Я ведь вижу это. Ты способен переживать за других, и сможем друг друга понять. И поэтому я хочу быть на равных. Это не ритуал подчинения. Это наоборот, ну... Ритуал, чтобы подружиться. Да и тем более, противник-то у нас с тобой общий. Ну так что, давай уничтожим злодеев. Вместе! Я не ошибся. Ты самый, что ни на есть, настоящий идиот. Есть ли судьба или нет, я не знаю. Но он... А, кстати говоря, звать-то тебя как? Как звать? Что? Неужели никак? Ну, раз так, то я придумала имя тебе сама. Либо. Теперь ты у нас Либо. Вне всяких сомнений, он точно сын Личита. Меня зовут Либо.